На фотографиях почти 200 детских лиц, улыбающихся, светлых, беззащитных. Их жизнь оборвалась в сентябре 2004-го. В школе номер 1 Беслана погибли 334 человека, из них 186 детей. Первый выстрел в Бесланской школе раздался в 9 утра. Позже боевики делали видеозаписи на камеру одной из 7, пришедшей на День знаний. Оттого на жутких кадрах надпись «Время веселья». Время, когда праздник превратился в ад, с 2005 года вписан в календарь памятных дат России. Мне жалко этих детей, потому что они, в принципе, как и я, мои ровесники, жили, учились, ни о чем не подозревали, и тут такая трагедия. Хотелось бы, чтобы этого не происходило, но вышло как вышло, и очень жалко всех людей, и особенно родителей, которых остались без своих детей, совсем маленьких детей. От Нягани до Беслана более 3000 километров. Последние 15 лет 3 сентября небольшой югорский город невидимой нитью связывается с осетинским народом. Сотни сибиряков зажигают свечи, молятся о погибших, скорбят. Митинг проводят при любой погоде. Даже в этом году во время действия ограничительных санитарных мер памятное мероприятие оставили без изменений. Мы должны сделать все для того, чтобы наши дети выросли достойными гражданами великой России, чтобы те, кто сегодня пришел на митинг, понимали и осознавали всю горечь и весь тот страх, который испытывали люди. Поэтому Нягань скорбит вместе с Бесланом и помнит о той трагедии и о том героизме, проявленном людьми, спасая детей. Беслан изменил всех нас, от Камчатки до Калининграда. В Нягане на траурном митинге в одном ряду взрослые и дети. Осознание масштаба трагедии 16-летней давности не дает сдержать слез и сегодня. Время не остановить, но в силах людей помнить. Помнить тех, кто так хотел жить поименно. Евгения Самойлова, Николай Чащин. Вести, Югория, Нягань.